Пучтешь с собранью базарной клуши, а мы лучше в баню поедем с Андрюшей. Не ту, где к ноге привязав номерок, пивная богема мотает свой срок, где боцман в парилке с буденовской шапкой, поддавший горилке, поддаст целой шайкой, чтоб словно горох грохоча по ступеням катился, народ хохоча и тупее. Мир банный жесток, говорит мне мой опыт, здесь всяк свой шесток греет собственной жопой, свои прибамбасы, законы, престижи, чем жопу жопасти, тем стало быть. Выше, кто ниже, законы для нищих. Мы лучше в Мытище, там как-то почище, там тихий Иркин, это там банщик такой, пожелав Гутин Морген, к ногам на мерке не привяжет, как в морге, и нам, с нас не взяв ни натуры, ни денег, как старым друзьям лучше выберет веник, чтоб мы, пока лучший наш друг в Вупертале, зарок не нарушивши в бане поддали, вот праведность сущая и благодать, где даже не пьющие могут поддать». Я был не раз замечен в пьянстве с Ампиловым и Туриянским. Что говорит о постоянстве моей привязанности к ним? Им в этом смысле хвастать нечем, из них никто не был замечен. Но помнит печень нашу встречу, ей дури только намекни, ей только подмигни старушке, так сразу позвонит Андрюшка. По кличке интернет-нарушка, народе просто хомячок. И скажет, мол, между прочим, вроде пойдем, мол, что ли, в баню сходим. Возьмем с собой, что ли, Володю, ну и для рифмы коньячок. А нам ведь бардом все для рифмы, не для того сжимая грифмы. Для рифмы сравнимы с нимфой жену, на то ведь и жена, чтоб в песне на виду стояла, а не гуляла, где попала. И знала бы, ядрёна шпала, как обожаема она, чтоб от столицы до окраин хохол грузин или татарин под эту песню на гитаре не били с дуру по мордам, а лучше бы баклуши били под хванчкару и чехах били, и чтоб друг дружку возлюбили, как бабу Еву дед Адам.